В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Силы АТО полностью контролируют Иловайск. Об этом сообщили в пресс-службе Нацгвардии. Контратаки со стороны террористов продолжаются. Боевики наносят удары, применяют танки и артиллерию. Однако украинские военные все атаки отбивают, сообщают в Нацгвардии. И отмечают, что нашим силовикам поступает подкрепление из нескольких добровольческих батальонов. В ходе боев за Иловайск украинские силовики потеряли 9 человек убитыми. Пятерых бойцов батальона Донбасс и четырех из спецбатальона милиции «Шахтерск». Среди погибших есть гражданин Украины американского происхождения Марк Пославский. Он незадолго до гибели принял украинское гражданство, чтобы воевать в батальоне Донбасс. Национальной гвардии удалось за вчерашний весь день... Национальной гвардии удалось за вчерашний день и за сегодняшнюю часть дня полностью зайти в город. Сказать, что он уже полностью освобожден от террористов, мы пока не можем. Но он уже полностью контролируется украинскими силовиками. Правда и то, что террористы пытаются его опять отбить. И эти контратаки происходят при участии и бронетехники, и танков, и БМП. И артиллерия работает по нашим военным. Но мы даем достойный отпор и не сдаем город. и не сдаем место. За сутки в зоне антитеррористической операции погибли 9 украинских военных и 12 ранены. Об этом сообщил спикер информационно-аналитического центра СНБ Андрей Лысенко. Силы АТО продолжают операцию по установлению контроля над поселком Благодатным Амвросевского района Донецкой области и проводят оперативные мероприятия в Есиноватой Ждановке. Продолжаются бои за освобождение от российских наемников Донецка, Луганска, Красного Луча, Шахтерска, Тореза, Снежного, Зугресса, Горловки и Станицы Луганской. Украинские военные удерживают оборону высоты Кургана Саур-Могила, аэропорта Донецка, также не допускают проникновения боевиков и диверсионно-разведывательных групп с территории России. По данным СНБО, в течение суток наемники 32 раза обстреливали позиции украинских силовиков. 34 мирных жителя погибли в Донецкой области за прошедшие сутки. Об этом заявили в пресс-службе Донецкой облгосадминистрации. Утро в областном центре началось сарт обстрелов. От прямого попадания снаряда разрушен один из домов и газопровод по улице Аргуновых на пересечении с Партизанским проспектом. На место выехала аварийная бригада Гургаза. А также в результате обстрела повреждены жилые дома и постройки в городе Моспина. В самом Донецке сохраняется напряженная обстановка, отмечают в мэрии. Тем временем к вечеру 21 августа в городе обещают возобновить подачу воды. Тем временем в Луганске продолжаются уличные бои. Выстрелы слышны в центре города, вблизи перекрестка улиц Советской и Оборонной. Украинские военные удерживают свои позиции в Октябрьском районе и взяли под контроль часть Артемовского на западе города. Улицы пустые, жители прячутся в подвалах. Боевики обстреляли из минометов район Октябрьской революции и территорию тепловозостроительного завода. В городе 18-й день нет электричества, телефонной связи, нет воды. Горожане берут ее из колодцев. Также террористы отбирают у людей гуманитарную помощь, которую для жителей Луганска собирала вся страна. До конца месяца министерства должны предложить план имплементации соглашения об ассоциации с Европейским Союзом. Об этом сообщил премьер-министр Арсений Яценюк. Одним из главных вопросов остается безвизовый режим СЕС. И сейчас в правительстве работают над планом мероприятий по его введению. Основная задача – это выпуск необходимого количества биометрических паспортов. 20 тысяч в месяц меня не устраивает. А самое главное, это не устраивает украинцев, потому что очереди будут по 200 тысяч. Поэтому в плане мероприятий мы сегодня принимаем решение, как обеспечить выдачу биометрических паспортов, на основании которых украинцы смогут без визово ездить в страны Европейского союза. Соглашение об ассоциации с Европейским Союзом будет ратифицировано в сентябре, об этом заявил президент Украины Петр Порошенко во время встречи с депутатами фракции Батькивщина. Глава государства подчеркнул, что для того, чтобы соглашение об ассоциации состоялось, было приложено максимум усилий, поэтому в Украине нет дискуссий по поводу ратификации этого важного для страны документа. В преддверии Дня независимости в Украине стартовала инициатива «Наши цвета», посвященная украинскому флагу. Символично, что именно в этот день все сине-желтые цвета отечественного знамени раскрасили, возможно, самую большую высотку в Москве. Об этом сказал президент Украины Петр Порошенко и призвал украинцев по всему миру, где бы они ни были, в канун годовщины независимости украсить свои дома, офисы и автомобили в цвета национального флага. Я витаю от широго сердца. Я поздравляю от всей души инициативу наших волонтеров, чтобы этот флаг везде гордо развивался по Украине. Я поздравляю, что мы раскрасили в украинский флаг наши мосты и дороги. Мне очень понравилось, что накануне праздника украинского флага раскрасили в наши цвета в Москве, возможно, самое высокое здание в городе. Я поздравляю всех украинцев. Слава Украине! Я приветствую этих украинцев. Слава Украине! Героям слава! Напомню, утром флаг Украины увенчал шпиль знаменитой сталинской высотки в Москве. Звезду на вершине здания тоже прекрасили в сине-желтые цвета. Вскоре на место прибыли полицейские представители МЧС, а верхолазы сняли украинское знамя. Четырех организаторов высотной акции уже задержали. В отношении них российские правоохранители возбудили уголовное дело по статье «Вандализм». Предполагаемое наказание по ней до трех лет тюрьмы. Сталинская высотка на Котельнической набережной считается элитной и хорошо охраняется. Высота ее 176 метров. Попасть на его крышу без навыков альпинизма и специального снаряжения практически невозможно Повесивший флаг украины на высотку затем спрыгнул с ее с парашютом а об этом свидетельствует видео телеканала Life News. В Киеве задержали члена организации «Оплот» с арсеналом оружия. Противотанковые гранатометы, гранаты и патроны ему переслали из зоны боевых действий на Донбассе, сообщили в Главном управлении ВД Киева. Уроженцы Черниговской области оперативники задержали в одном из отделений почты. В его посылке оказалось семь картонных коробок с 40 гранатами, шестью противотанковыми гранатометами и почти пятью тысячами патронов. Еще более трех с половиной тысяч боеприпасов обнаружили в квартире задержанного. По словам злоумышленника, его друг поехал на восток Украины и попросил получить оттуда несколько посылок, пообещав забрать их ко дню независимости. Так в одном из отделений почты. Так в одном из почтовых отделений были изъяты 60 ручных гранат, противотанковые гранаты, патроны, больше 9 тысяч к автоматам и другие средства для стрельбы. Местным органам власти предоставят право самостоятельно формировать бюджеты. Об этом заявил министр финансов Александр Шлопак. Кроме того, местным бюджетам правительство намерено дать возможность выбора, где обслуживаться – в казначействе или в коммерческих банках. Александр Шлопак также подчеркнул, что на местном уровне базовым остается налог на доходы физлиц. 10% этого вида сборов центральная власть направит на развитие регионов. Это более 4 миллиардов гривен. Кроме того, на местах оставят 100% государства пошлины за административные услуги и 85 процентов экологического налога все это вместе поможет почти на 16 миллиардов увеличить возможности местных бюджетов. Мы пытались передать на местные бюджеты или полностью, или частично те налоги, которые во многом могут зависеть в плане администрирования от самой местной власти, поскольку на данный момент местная власть абсолютно не заинтересована в том, как сегодня собираются платежи. Бизнесмены и топ-менеджеры компаний, состоящие в рейтингах журнала Forbes, подписали открытое письмо. В нем они призвали политических лидеров прекратить вооруженный конфликт на востоке Украины. Обращение 16 руководителей компаний из разных стран, среди которых Россия и Украина, было опубликовано основателем Virgin Group Ричардом Брэнсоном на своем сайте. Ну и в завершении нашего выпуска финансовая информация. А сразу после этого смотрите программу «Национальный интерес». Госстудии народный депутат Украины Лилия Гриневич прокомментирует изменения и реформирование в украинском образовании. До встречи.